Shall we begin? Итак, всем привет! Сегодня хотелось бы распаковать и показать вам, что представляет из себя робот-пылесос. Так, смотрим. Вот такая вот огромная зеленая коробка с зелеными надписями. Ну, давайте смотреть, что там у нас внутри. Модель называется XR510A, или ее еще называют X-Robot. Робот-пылесос. Вот мы видим тряпочку, которую можно установить для того, чтобы сделать влажную уборку пола. Так, вот комплект. Что у нас здесь в комплекте? Зарядка. Зарядка 24 вольта, 1000 миллиампер в час. Пульт дистанционного управления с РФ-передатчиком, то есть он не инфракрасный, а работает на РФ-частоте. Какая частота? Я не знаю. В инструкции написано, что работает на частоте медицинского оборудования. Но покупал я его и из-за того, что хотелось подключить к RM Pro для того, чтобы управлять данным роботом через смартфон. Итак, потом я это попробую и все вам обязательно расскажу или покажу. Так вот, виртуальная стена. Для чего она нужна? Она ставится в то место, где бы вы хотели, чтобы пылесос не проехал. То есть такая виртуальная перегородка. Устанавливаете, включаете, и робот не проезжает эту черту, которую показывает данная виртуальная стена. Итак, в комплекте была розетка, отвертка, и вот мы видим блок батарей на 200 мАч. Достаточно тяжелые батарейки, но значит, что действительно 2200 мАч. Итак, вот док-станция, зарядка. На обратной стороне можно наматывать кабель, чтобы он не путался. С правой стороны подсоединение кабеля зарядки. Кроме того, что он может заряжаться от этой док-станции, робот еще может заряжаться напрямую, то есть берется блок питания и подключается непосредственно вот к самой вот этой штуке, к самому роботу. Это если вдруг что-то экстренное и так далее. Так, вот давайте посмотрим, как же выглядит сблизи это чудо робототехники. Естественно, сборка Китай. Сборка достаточно неплохая. Никаких изъянов видимых я не нашел. Пластик нормальный. Ничего не отвалилось. Ничего не скрипит. Значит, датчики видите за стеклом прозрачным. Также прорезиновая морда пылесоса для того, чтобы он не портил вашу мебель и так далее. Чтобы при обнаружении препятствий он просто мог удариться резиной и не повредить его. Вот колесики, щетка, сметка, резиновая щетка, 3 кнопки управления, автоматический режим, уборка по кругу, если вы вдруг что-то рассыпали, включили, он начал по кругу работать, а также кнопка на постановки на зарядку. Сменная щеточка, сменный фильтр и щетка для уборки отсека с мусором, который находится внутри пылесоса.
Давайте теперь посмотрим поближе, что же он из себя представляет. С правой стороны, видите, есть кнопка обычная «Включить-выключить». И сзади, видите, отсек для сбора мусора. Емкость его небольшая, но для одной уборки, а убирает он около 2 часов на одном заряде. Этого отсека достаточно. Ставим батарейки. Сразу скажу, что пульт дистанционного управления и инфракрасная стена, она должна быть обучена. То есть вы должны нажать кнопку Reset внутри, потом, так сказать, соединить пылесос с пультом и с инфракрасной стеной. Вот. Если вы этого не сделаете, то вдруг у вашего соседа окажется такой же пылесос, то вы сможете управлять соседским пылесосом. Но только он об этом знать не будет. Нажимаем кнопку, лампочка загорается, виртуальная стена включена. Если ее поставить около двери, то пылесос туда не будет проезжать. Он будет видеть преграду и пятиться назад, чтобы пропылесосить в другом месте. Итак, давайте поставим батарейки внутрь. Как я сказал, батарейки имеют емкость 2200 мАч. Заряда хватает на работу пылесоса около 2 часов. Но, естественно, если вы будете пылесосить ковер с большим ворсом, то заряд уйдет намного быстрее. В данном пылесосе предусмотрено 2 скорости уборки, что есть хорошо. Если у вас время позволяет, включили на медленно, он тщательно все будет убирать. Видите, 2 контакта, которые предназначены для того, чтобы при подключении к док-станции пылесос начал заряжаться. На самой док-станции увидели 2 полоски, к которым присоединяются данные контакты. И идет зарядка. При зарядке начинает моргать лампочка. Зарядка занимает около 2 часов, наверное. Может чуть больше, может чуть меньше. Вот. Также в этом роботе предусмотрена функция возобновления уборки после полной зарядки. То есть, когда батарейки сели, пылесос возвращается на док-станцию, автоматически подзаряжается, и после того, как заряд батарейки полный, он начинает автоматически дальше продолжать уборку. Также в пульте предусмотрена возможность программирования. Вы можете запрограммировать данный робот-пылесос на каждый день. То есть он может начинать уборку каждый день в 8 часов и продолжать бесконечно, если вы поставите функцию уборка после полной зарядки. Это есть хорошо. Итак, вот док-станции, видите, 2 полоски, к которым он должен приконнектиться для того, чтобы зарядиться. Проверяем, нажимаем. Естественно, батарея разряжена. Нажимаем кнопку зарядки. Он начинает автоматически искать док-станцию, парковаться и заряжаться. Но в моем экземпляре произошло страшное. У него, как оказалось, в итоге не работает одно колесо, левое. Оно просто прокручивалось, то есть не было, что-то было в нем испорчено. В общем-то, оно крутилось, как в обычной машинке, а второе колесо крутилось с натягом, это обозначало, что мотор работает. Поэтому он так пятился к станции, но подъехать так и не смог. Один плюс, что эти колеса продаются на китайских площадках и можно купить. Но все-таки я разобрал колесо, и вот видите, с правой стороны здесь блок с шестернями, в которых одна была поломана. Металл порошковый, и одна шестеренка просто разломалась вверх шестеренки. Я снял шестеренку и вклеил эту шестерню на место, после чего поставил на место, и пылесос все-таки заработал.
Ну, как он работает и как он пылесосит, я покажу вам в следующем видео. А сейчас давайте посмотрим на отсек для сбора пыли, что он из себя представляет, как разбирается, какова его емкость. И, в общем-то, смотрим. Значит, тут такая резинка для того, чтобы мусор не выпадал из отсека. Вот она так открывается. Когда открывается, мусор можно спокойно высыпать и чистить отсек. Сверху красное — это фильтр для пыли. То есть сюда вот набивается много пыли, оказывается. Даже когда пол видимо чистый, пылесос проедет, почистит, и сюда набивается пыль. Вот. Данный фильтр в комплекте идет как дополнительный, то есть их два. Это хорошо. Теперь вот смотрите этот небольшой блок. Это блок непосредственно с вентилятором, моторчиком, который засасывает воздух. Вот он вот так вот отдельно вынимается. Два контакта. Все просто и красиво. Данные запчасти, кстати, тоже я обнаружил на китайских интернет-площадках. Они продаются именно к этому пылесосу. Почему-то очень много запчастей. Сменных щеток, дополнительных колес, батарейки. В общем, куча всего. И это хорошо. Не надо обращаться в сервисные центры. К тому же у нас их не так много. Может быть, вообще нету. Поэтому заказал, прилетело, поменял. Пылесос я разбирал очень долго. Сначала было непонятно, как разобрать, чтобы вынять это колесо. Но все-таки мне удалось. Я ничего не испортил, ничего не разломал. Так что все прошло неплохо. Щетки вынимаются следующим образом. Одна резиновая щетка и одна щетка-сметка, так сказать. Вот они вставляются в паз, и на них вот есть такое колесико, которое уменьшает вибрацию. Данные щетки тоже продаются, кстати, очень хорошо. Ну, я не думаю, что с ними что-то может случиться, но всякое бывает. Пылесос, наверное, раньше накроется, чем накроются эти щетки. Расскажу, что пылесосил я им уже, наверное, раз 10-15, может быть. Колесо работает, держится на суперклее, шестеренка. Ничего пока не произошло. Бегает и собирает пыль. Пульт дистанционного управления, как я и говорил, имеет частоту RF, а не инфракрасный. Поэтому в скором времени будем дружить его с нашим Broadlink RM Pro. Материал достаточно качественный, никакого китайского запаха не присутствует, все работает, все шуршит. Так, спасибо еще раз, что смотрели. Следующее видео это будет тестирование данного пылесоса. Всем пока, делитесь видео, ставьте лайки. Ура, ура!